дорогие слушатели, читатели и подписчики проекта Маргента. Я поздравляю вас с наступающим 2021 годом и желаю, чтобы этот год стал для вас счастливым и удачным. А мы постараемся сделать его для вас сказочным и волшебным. С Новым годом! Дорогие друзья, маргентовцы, маргентоманы, маги, маглы и даже эльфы, все-все-все, я вас поздравляю с наступающим 2021 годом. И хочу сказать одно. Все будет хорошо. Я узнавала. Берегите себя. Слушайте хорошую музыку. И чаще улыбайтесь. С Новым годом, ваша Эльга. Всем рок. Салют. Я, Generous of Steel, с огромным удовольствием поздравляю всех маргентовцев с наступающим 2021 годом. Пусть он принесет в жизнь каждого из вас как можно больше радостных и счастливых моментов. Ну и, конечно же, хорошей музыки. Да будет так. Всем привет, друзья! Меня зовут Александр Горбунов. И я хотел бы от себя лично и от моей группы Stonehand поздравить всех маргентовцев с наступающим Новым годом. Хотел бы пожелать вам крепкого здоровья, постоянных каких-то хороших моментов в жизни, чтобы жизнь наша нас радовала, и чтобы побыстрее вот это все безобразие прошло. Оставайтесь на связи, берегите себя и слушайте качественную музыку. Всем рок! Пользуемся случаем и поздравляем вас категорически с окончанием крысиного года и наступлением бычачьего говяжьего года. Что вам пожелать? Ждите, когда вырастет травка, и можно будет попастись на зеленом хорошем лугу. Не сидите в норах. Правильно я говорю, Карпузев? А мы обеспечим музыкальное оформление Нового года. Да. Я обеспечу убирание говна. Ну, слушай, что-то нам все испортится. Ну почему? Если с этого с лужка-то надо какашки убрать. Понятно. А там записывается? Ну, а как же? Ну, короче говоря, отец Иван стоит с лопатой и уже ждет. Но пока еще лежат снега и воют дикие-дикие ветры. А что мы здесь делаем в студии, это вы когда-нибудь узнаете. Хотя я так понимаю, что фантазия, прям скажем, еще не проросла тюльпанами. Но вы слишком большую задачу поставили, слишком сложную для меня. Короче говоря, Саша, Александр Николаевич. Маргарита Анатольевна. С Новым годом. Козлу показывать не будем, покажем старому году. Козлу. Вот это самое.